Короче, -то. то, что вы выдвигали 450, это детская позиция, правильно? Мы можем выдвигать из вы, самой нашей да? позиции. Ну, тут два желающих. А Менделеева просто никто не хочет, Нет, сходить, просто, просто нема одного желающих. желающих, понятно. Нет, мы не, не приезжал на них человек, спрашивал. Если можно, расскажи по каждому адресу, в чем все это. Ну, Менделеева 4, там 216 квадратных. Да, это слухай, потом будет... Глазово, наверное, 3 тут. Оно там рушится. На днях, я скажу сразу, що приїжджала людина, спрашувала ну, можна його на конкурс. Ну опять же, ціна буде не маленька і він покрутить, покрутий і реально, Він хорошою передати Харківської. Харківська тридцять дроб два. Це те, що виставляли опять же Кананько, тільки друга часть Андрія. Да, сельская это самая партсервис, самская недвижимость. А, тем а более, если нужно кому-то отдавать, там да. живет бомж, и там, извините, да. можно протушить, я прямо вам словом скажу. А, а та часть, еще в судах, она еще? Еще в судах. Я не знаю, что кончится, до того суда, что не Само кончится. Соборная 36. Соборная 36, это второй этаж, маленькие помещения после пожара. Елінська, 12, і це там де були ветерани, це колясочна. Душ 36, Это підвал під міліцією, наскільки я помню. Сіска 6 це з другої сторони. Сістка 6А а там сільська недвижимость, 3, опять, то з сторони вход. Герої Сталінграду, 3. Це романтика. Пытаємось виставити його опять, щоб його хтось привів. надлежащий вид в центре города. Для меня отрываю все знаете, что это за Вер... вид. 8, это у нас была почта, там 37 квадратов, маленькие помещения, ну, это добровольно. Проволок в И 9 травня 10, 28 квадратов, это возле рынка. Там, где старый водоканал, воды. Да? В да? Да, там во дворе а, и даже угодно. щита тут, ну, вот дитя где-то там. Ну получается заходишь на против чечека стоит предприниматель ну как бы между зданием э, забор потом заходишь в середину потом за этим зданием ну, ну там... напротив Чичика да, беллус Белуз его арендовал за... за... люди да, начали рассчитывать за... арендую его славный, она взяла часть и та отказалась ну он, э, он просто как бы мертвая одни стены крыши нету ничего нету ни дверей ничего это ну его если кому-то брать его разбирать и заново строить да. Да, У меня есть предложение. Я предложение Соборную три до следующей комиссии. Так, когда выключить? Если что, то на еды. А, а Иринская двенадцать интересно. Там тоже два претендента или несколько на это помещение. чем мы это не через комиссию, а на конкурс? Нет, это не понимаю, не, немножко дальше. не то. Это было Линское 12, чуть, ну не то помещение. Не, не, ну, не, не, то. то. Это, не, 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 не то. 12 и 12 дробь это да, да. то, что, там? что было в вот сейчас выставили, а то там немножко больше квадратного, да? там 30, 30 28, Ну, просто 80, объяснить 37. надо так, что получается, 30, 7, 30, эти помещения 30, 30. никто не берет э, так, по заявлению, не приходит. Да, говорю. на завод, на общий надо выставить,

так, заболись, нема? 36, да. а, а 10, 10 вложим, да. Ну вона на следующий педагог. Потому что я объявлю на или а уже добавлять. Ну, ладно, а кого, кого? Ну, собор 36. А, ну, сейчас Дивіться, можем, можем, в принципі, перенести до следующего, если хочете, неделю еще по... Ну, на какой неделю побуду. А то недели ничего. И можешь по Харьковской 30, два что-то выяснится, потому что там же... Что-то с ним надо решать, понимаешь? Давайте проще сделаем. Давайте выставим, допустим, Сталинграда сейчас. И короче, два объекта раньше, допустим.

так, не стучал. Стучал. вы не услышали, у вас дебаты. Хорошо, ставил свое, так? Заключил собой на крыше, вдруг Кто за? Пожалуйста, еще не Да, не когда слово ставил. Где будет число выставлено? 20 дней минимум. Ну, отсчитали. 20 Сегодня у нас вторник. Вообще планируем выставить четверг. В четверг у нас 23 число. 23. Вот и давайте считать. Где-то после 10 числа получается. А пока два суды? Ну, пока еще суды. То есть два заседания было, третьего пока нема. Поэтому мы пока решили. Опять же поднимется вот этот обучение. Да, а что что решает? За что? что? Да ну За же, же проголосовали. Вывели соборную предшествие. Да. Да. И пригласили, что кто стоит в И, да. Да. И Не, подождите, по вот этому вопросу, по конкурсу. И у нас есть еще два адреса. Кирова 140. Это то, что мы говорим. То есть оно в запасе. И Ильинская 41. Ну я же думаю, что проголосуете на сессии. У нас появится Кира э, Ильинская 41. Такие да, да, нема... не, я... Я так, вообще не моя. Так как мы можем сейчас на комиссии голосовать? Я, я вовлю... бы при желании протестовал. Я говорю э, вам для информации, а чтобы... что -то -то. да, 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 напомнили, на да, ком... вы помните. Это. Прошу, то есть да. это то, просто... что... Да, да, Но на конкурсе очень совет нельзя, потому что сразу же будет... Я не, пришел, не, но не, протестовал бы протестовал в любом случае. Нет, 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 А что на Кирова 140? На Кирова 140 я же говорил. Это то, что... Да, для чего вы его зачитываете? Нет. Нет, ну, нет, так все знают за Кирова 140. Не, на Но знаешь, что через... Нет, я говорю, что мы не выставили, ты, ты же видишь. Ты... Мы не выставили. Ну, конечно. Мы же не выставили. Ты... Ну, а, да, не там, тут... А то будет... А <рек> ну, садите Роман... А статника там нема, я не буду. Статника не буду. Что, Александр Николаевич?

да, у нас тренировали занятия, повторно тренировали занятия. Так, так, так. А кто-то выходит, да, туда? Да, да? да, я смотрел, но я внутрь не попал, рядом. Кто смотрел? Я смотрел. Что-то у нас рабочий день? Далее, я его но... в субботу утра. В субботу у нас рабочий день был. То есть 15-8 не 8 Пару слов, но ну, всего же и, это, там говорить, что у нас не та деятельность. Мы, Может, в прошлом, когда у нас были вороны, клуб, чтобы обслужить э, уборщиков, сторожей, мы может что-то там пытались сделать. Сейчас на данный момент мы бюджетная организация. Бюджетно выделяет на уборщиков, на сторожей. Поэтому мы занимаемся сейчас сугубо детьми и ничего другого, поверьте. Поэтому просим вас на 2,9 срок, чтобы нам впервые за... 2,11, Ой, 2,11, да. Впервые за 10-летнюю историю аренды этого здания нам выделяют деньги на фасад мы будем белить. Это обурат, наверное, выделяет. Да, обурат. В августе месяце должны дать нам деньги. Мы будем полностью белить и крыши делать. Mm -hmm. Внутренняя Он работа. Сколько выделяют 50 тысяч гривен. Да, хоть что-то побелим, 50 хоть крыши. Там, Там текут крыши вообще. Да. Ну, ну, да. ну да. А внутри мы за свои силы, хоть раздевалки душевые, сделали детям. Так что можете приходить на тренировки. А какое количество детей у вас занимается? В школе вообще у нас 435, но она по всей области, а там на данный момент 200 детей. А Хоккей, фигурное катание, шорт-трек. Основной наплыв детей зимой, так как мы рядовые виды спорта. А сейчас мы занимаемся физподготовкой, футбол, флорбол. Все, что можно в парке. Ну вы видели, мы там стрижом траву вы проходили. Это все мы убираем, все мусорки. Вот это вся спортивная территория, это все делали своими руками. И бейсбольная площадка наша, и хоккейная коробка, все со своими руками. Поэтому мы пытаемся все делать для спорта. Насколько получается, да? Насколько получается? Да, насколько получается. Вопросы есть еще?

Белый будет ходить. Может на два. <плодинка> Это уже пойдет тукаденцы. <плодинка> там и че страшно после чего будет? Занимается там. Занимается. Там дети они уже с этой школы, параллельно создали, когда нашу какую-то школу там я понял, мы здесь все сидели, если чуть-чуть денег давили, садку занять не будешь. Что ж, кто тут еще есть? Нет, не, все нормально. Все давайте по порядку. Хорошо, по Ну, да. э с ну это надо есть. уже управление. это уже. Да. Это проекты решения, ему надо уже надо поведать. А, проекты решения. Давайте а. начнем э чемпионов следующей лиги. Еще добро уже. Можно я сейчас привод, покуда нема управление? Вот сейчас объясню. В пункте 3, 3, 4, 5, 6 у меня будет один единственный вопрос. Когда и на каких условиях были выданы договора аренды вот на эти раз, два, три, четыре примечания? И, и почему в этом не участвовала комиссия? Все. А, по еще а теперь, теперь просят возить, у нас... И первые еще, слышу. А мы по мы надавали. А, да, а, да, и точно. почему теперь у нас просят... Э, Надувать, это, а да, если без нас дали на это самое, то без нас пускай дают и дозвола на полицию. Вот это моя позиция будет жесткая. <noise> Полилии у нас договор у них когда заканчивается? Каков? Болили. Вот это да. что стоит, 17 -15? Первое первую 13-го Если он до следующей комиссии потерпит, еще ничего? Ну, так, какие насилия? Ничего. До первого до... липня можно. Ничего. Ну, хай потерпит. Хорошо. Выходим? Выходим. А Рома, ты уходил? Я выходил. До первого го липня по электрике проблемы, Поэтому, хай она устранит, покажет.

И все. Да. Військовое містечко. Да, підстанция трансформатором 250 кВ, яка розташована на службу территории військової частини. Ну, покажуть, а сколько лет? Ну пока же кажется, порядок. А нам вообще, если ты говорят. Но у нас же в суботу не надо. Конечно надо. Там, там, Ми будемо, будемо, да. Ну да, мы потом ну, да, да. задерма будем отдавать об А своих 15% бюджет мы увы, не получим. А люди наши живут там, да? Нет, так. Нет, а так он а она что сейчас ты стоит? Весит. Роба да. живого. Нет, я право подошло ну, Так может вот как-то с КЭС Бюполта в им квартиры и все делаем. Так может и вон и что для нас взрослый? Хозяин будет Да, вот именно. Ребка выступил. Нет?

Вместе с умом. это будет новый дом, что это Квартира работников трехкомнатная, которая потребует улучшения жилых умов. А, это у МВС, да? Трехкомнатная. Да, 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 Это наверное так. Это не

А да, это же было царя Это не мы. Это, наверное, при Владимире Петровиче. Уважительно, конечно. Третье питание. Третье питание по продолжению. Украсиба. Что аренды? Не же что площадь один метр квадратный, Банкомат? Да. мы же домовились, не надоем 4 квадрата, или 3, 3, 3, 5, или 4, да? 4 квадрата, потому что он может упасть. Ну, я вам скажу, что если примется методика, то, что планируется, то там незалежно будет, скидки там Ну, давай ты. А когда примут? Отложим. Ну, когда вы примете депутаты, то и примут. Ну, это она просто не приняла. Да, да, Ну, давайте, сколько есть. Ну, давайте отложим. Нет, давайте 4 квадрата Давайте домой, зачем? 4 квадрата дать. <AUL1> Она банкомат, туннель, она кавовый мете, она три три, два, три или три нормально тоже Три а сколько три четыре? Три, а четыре мы кавы ведем. Ну и что, так давайте кавы Вот то, что продавец стоит, а тут возле стены. А тут людей как соберется миллион? Смотри, они все. Да, вот метр там. тебе Хорошо, сколько

надо включить. И лежат его. да? Кто за Теперь я провожу уже Следующее. Надо не на полишнюю стадии. На счет надания дозволим на полишнюю житловых помещение шляхом. Пресс так правда, видно Видно, на ремонт вид площадь, 85,9 метр квадратный полций, Жукова, два 2 подынька на доня походу просто повторюсь. Мы же его кучу надо. Да, не надо точно. Ну я не выходил, потому что я вот послушаю, ребята. Зачем вы деваетесь и люди надо тому, а если ты ждем і... Ну, попрошу сложить на А, свежем. Так, это первое, это а что мне планов. отметить, мне срок.